Всем привет! Вот еще одна из наших деталей, которая будет врезаться в камин наш. Это передняя панель. Но в чем ее сложность? В том, что вот здесь надо под 45 запилить, отрезать заводской пил сделать, тут тоже под 45 запилить, и потом вырезать вот эту вот рамку. Соответственно, вот эта вот вся полоса, чтобы единым было целым у нас. Ну и потом еще уже последующие плиты идут. Поэтому деталь действительно очень сложная. Печное дело. Всем добрый вечер. Вот наша сложная деталь установлена. Чем она сложная? Тем, что она, видите, вырезана буквой П. Очень небольшой промежуток. И сама ширина у нас метр. Все запилено под 45. Как с одной стороны, так и с другой. Но, как понимаете, сложность в том, что одна сторона заводская. А вот здесь вот мы отрезали. Но, как видите, тут ни одного мельчайшего скола. Все запилено под 45. Здесь у нас тоже фаска снята. Вот по лазер. И вот оставлен технический зазор, чтобы только на расширение было все. И, в общем, все идеально. Скажем так, одна из тоже самых сложных деталей. Но она сделана. Печное дело рулит. Всем привет. Каждая плитка 1,20 м на 600 м. И как можете видеть, она уже размечена. Это будет мой самый длинный рез. Потому что длина плитки каждый 1,20 м. Ну и соответственно у нас тут 3,60 м. Вот. Все это будет запиливаться с двух сторон под 45 градусов. Но это еще не все. Тут 3 стороны. И вот это все пойдет туда.